Такая хорошая, что лучше ее на свете не было. Мать любила ее без памяти, а бабушка любила ее еще больше. Гоню рождения внучки подарила ей бабушка красную шапку в декор. Девочка всюду ходила в своей новой шапочке. Нарядные красные шапочки. Как-то раз испекла мама пирожок и сказала: красные шапочки. Идет красная шапка лесом навстречу шика-шика-волк. Здравствуй, девочка. Здравствуй. Куда вы идешь? На пару. Далеко ли ты идешь? До мельницы я дойду. Девочка, а давай так. Ты пойдешь вон туда, а я пойду туда. Кто первый придет? Сказал это полстражам, что было по самой короткой дорожке. Красная шапочка идет в бабушке. Красная шапочка пошла по самой длинной дороге. Шла красная шапочка, не торопясь. По пути-то и дело останавливалась. Рвала цветы, собрала букет.